Здравствуйте! После летних каникул мы продолжаем беседовать у камина. И сегодняшний наш гость – историк, автор публикаций и книг на краеведческие и исторические темы Владимир Александрович Дубовцев. Здравствуйте, Владимир Александрович. Доброе утро. Спасибо, что нашли время побеседовать с нами и составить компанию у камина. Владимир Александрович, расскажите, как вас свела судьба с городом Кирово-Чепецком и что город для вас значит? Но я сюда вернулся. Я уже в молодости чувствовал себя вне города и приезжал в Кирово-Чепецк посмотреть, что тут и как тут. Вернулся по одной простой причине. Тяжело заболел отец. А потом остался. Хотя, по большому счету, это и есть счастье. Не дай бог, если бы я остался в Москве или где бы то ни было. Вы родом из Кирово-Чепецка? Конечно. То есть вы здесь родились? Я закончил железнодорожный техникум в Калуге, получил квалификацию соответствующую. Ну и, в общем-то, я не жалею. Это очень полезное образование, которое ориентирует в технической сфере. Мне повезло, что практически половина преподавателей были фронтовики, половина – это производственники, которые заведовали в свое время депо и прочее. Но, к сожалению, вот сейчас уже практически из преподавателей нет никого. 30 лет исполнилось с момента окончания. А покинув Чепецкую в юном возрасте, в 15 лет после 8 класса, соответственно, прямо скажем, меня сюда не тянуло. Поэтому я понимаю молодежь современную, которая говорит, здесь жить нельзя. Вот печальнее, что они повторяют это следом за учителями. Учителям надо только одно посоветовать – реже говорить глупости. То есть Кирово-Чепецк для вас родной город? Да. Хорошо. Я вас представил как автора публикаций и книг. Вы являетесь автором книги «История нашего времени. 20 век». Да. В предисловии к вашей книге указано, я процитирую, «Данное исследование посвящено простым людям, боготворившим Иосифа Виссарионовича Сталина, людям, которым выпала тяжелая доля страданий и на чьем багаже трудовых свершений мы до сих пор живем». Да. Как я понял, Сталин упоминается с уважением. Более того, вы пишете о том, что сегодня в обществе востребован сталинизм. Вот в связи с этим у меня вопрос. Что, на ваш взгляд, лежит в основе сегодняшнего запроса на сталинизм? Ну, это не разовый запрос. Пожелание сильной руки возникает регулярно в любой стране. А в какие периоды возникает вот такое желание? Не обязательно в плохие какие-то, в тяжелые периоды. Это во многом зависит от состояния правящих элит, от их состояния вообще управлять. Одна из глав вашей книги называется «Кто мы?». Напомню, книга ваша вышла в свет в 2011 году. Поразительно, но в 2013 году программная речь президента на Валдае называется «Кто мы и куда идем?». Это обстоятельство предполагает, что у вас есть общественно-политическое чутье. И учитывая эту вашу особенность, хочу спросить, относительно нашего городского общества, кто мы и куда мы идем? Говоря о городе, надо понять, что надо четко осознавать вот именно кто мы и откуда. А мы из жесткой системы Среднемаша. Вот даже по стилю управления на 3 крупных производствах города очень сильно видно разница стиля управления. Это и в 60-е, и в 70-е, и в 80-е годы. У химкомбината, в принципе, авторитарный стиль управления, который объяснялся многими факторами работы на оборонку, секретностью, особенностей строгой технологической дисциплины на химическом производстве. И это вело к созданию своеобразного рабочего класса, своеобразного, высококвалифицированного, но политически, как говорится, не столь активного. В перестройку, чего уж греха таить. Главные ораторы у нас всегда были со стороны химзавода, не надо забывать, химкомбината. И они практически повторяли то, что написано на страницах центральной прессы, журнала «Огонек» и так далее. Вот. И надо просто понять, что сейчас то, что мы имеем не худший вариант
по-русски говоря, у нас что-то работает в городе, хоть что-то. Мы имеем несобранную элиту, которая между собой не может найти общего языка, и внимательно наблюдающих за этим людей. Ну, надо просто знать, что если не привлечешь на свою сторону элиту, активную молодежь, если просто будешь жить проектами, то это очень краткосрочная перспектива. А что такое краткосрочность для тех, кто приходит в нынешнюю власть? Это означает, что пройдет 5, максимум 10 лет, и все, что ты делал во власти, забудут. Ну и второе, стало общей характеристикой, печальной, что, представляете, я вот наблюдаю 20 с лишним лет, вот то, что происходит, каждый последующий управленец ничего плохого о предыдущем не говорит, но практически не поминает его, не вспоминает. И самое главное, говорит, что вы помните, какой до меня Кирово-Чепецк город был грязный там или что, а вот сейчас он стал чистым. Вот. То есть вместо того, чтобы работать и показывать конкретные результаты, очень часто занимается болтовней, и это все прекрасно понимают. Пройдет время, их забудут. Ну, это в основном характеристика властной элиты. А вот общество, люди, кто все-таки мы? Вот прозвучало то, что мы являемся наследниками системы среднемаша, среднего машиностроения, соответственно, со всеми вытекающими специфическими особенностями. По стилю, да, управления и формирования рабочего класса. Что плохого-то, собственно? Ну, какая была, так и была система. Вот. А куда идем? А мы идем в раздробление того, что было. Очень неэффективное в итоге использование, потому что или рассматривать управление любым крупным вот таким монстром, предприятием. Ну как прилетел в свое время Черномырдин, и Анатолий Кузьмич Денисов у него поинтересовался, ну, задал вопрос, вот у нас отобрали Орс. И Виктор Степанович посмотрел на него и с сильным таким выражением сказал, я перефразирую, а зачем отдавали? Смысл, что не захотели бы и не отдали, понимаете? То есть он приватизировался по отдельной схеме, и если оценивать приватизацию чисто с экономических понятий, я думаю, что она точно войдет или вошла в список счетной палаты, закрытой от народа трусливо властью, потому что это неминуемо и сразу вызовет волну гражданского противостояния в целом по стране. Вот. Не надо забывать, что, вот, например, Московский суд, признав приватизацию даже одного Орса незаконной, ведь почему у нас это дело не пошло? Просто когда один из депутатов уже привез решение этого суда, ну, случился 1993 год как раз вот, и на этом все это дело забыли. То есть, понимаете? На ваш взгляд, сегодняшнее наше городское общество характеризуется клановостью элит. Конечно. И эти кланы разобщены. Раз уж зашла речь о чиновниках, то здесь необходимо вспомнить вождя всех времен и народов, который в свое время писал о головотяпстве местных чиновников, и одной из причин этого явления он обозначил в названии этой статьи «Головокружение от успеха». Вот на ваш взгляд, сегодня какие причины порождают халатную работу отдельных местных чиновников? Да нет, это относится к тем, кто формирует определенные направления в городе, в общественной жизни. И это головокружение от успехов есть как раз у тех, которые, удалось, например, переформатировать Единую Россию, списком загнать там работников комбината, скажем так, и показать, что вот вроде мы тут ведущие силы. Но первые же выборы получились с плачевным результатом, как мы видим. И, соответственно, нужно понимать, что не просто там разогнать кого-то, уволить, нужно менять мышление. А ведь, в принципе, мыслительный подход остался тот же самый. То есть мы можем, мы такие умные. Ну, с политической точки зрения надо понимать, что мы выросли и жили совсем в другом государстве. Государство
не американского стиля управления экономики. Оно, кстати, одно во всем мире. Америка, нет больше такой экономики нигде. Вот, ни в Европе, нигде. Мы практически жили с государством, диктатуры специалистов, грамотных людей. Да, их меньшинство. Но эти квалифицированные рабочие, инженеры, они создали практически новый тип государства. И вот когда рассматриваешь с этой точки зрения то, что сейчас происходит, то, конечно, понимаешь, куда мы приехали. Вот здесь я с вами абсолютно согласен, потому что я тоже родом из Советского Союза, и мне есть что с чем сравнивать. На самом деле, еще раз соглашусь с вами, что тогда все-таки был период диктатуры профессионализма. Да. И это А сейчас принципиальное отличие советской диктатура системы. дилетантизма. Я все-таки предлагаю вернуться к нашему городу. В 20-х числах сентября месяца жители Кирово-Чепецка отпраздновали очередной день рождения города. Все праздничные мероприятия проходили под девизом «Процветай, любимый город». На ваш взгляд, что всем нам необходимо сделать, какие условия создать, чтобы город все-таки стал процветающим? Потому что очевидно, что одного лозунга для этого недостаточно. Конечно. Надо научиться объединяться, нужно научиться выслушивать друг друга и применять это на практике. Надо прекратить вот такую практику работы общественных приемных, повторяющую практику работы горкома комсомола. А у нас разве есть общественные приемные? Да есть тут как всякие разные. Вот. То есть вы нам, практика какая? Вы нам несите свои идеи, да, а через полгода мы впишем в наши планы. То есть ты приходил с идеей в горком, а через полгода горком говорил, а вот у нас есть такая идея. Надо просто уважать тех, кто все это несет к вам, как пчелки в улей, ценить их, и пусть этот общественник вам не нравится. Пусть он, как говорится, там, по тем или иным показателям не входит в окружение какого-то клана. Вот. Но вы, ребята, должны понимать, что не научившись объединять, вы так и не научитесь управлять. То есть, на ваш взгляд, чтобы город стал процветающим, нам в первую очередь необходимо научиться учитывать интересы друг друга и научиться слушать и слышать друг друга. Да. Хорошо, к вашему опыту хочу вернуться, участие в выборных кампаниях. В 2001 году вы участвовали в выборах на пост главы города. 2 раза я участвовал. В те времена глава города избирался всем населением, всеми жителями города Кирово-Чепецка. Как вы относитесь к сегодняшней форме избрания главы, когда он избирается не всеми жителями города, а избирается депутатами из своего числа? Ну, не надо там идеализировать. И здесь проявляется, как я сказал, клановость. Так? И тогда проявлялась клановость. Хорошо, Господи. Владимир Александрович, и в заключение у нас есть одна традиция – блиц-опросы. Короткие вопросы, на которые желательно кратко отвечать. Ваше любимое занятие? Спать. Ваша формула счастья? То есть спать, в смысле, говорится, у меня просто, знаете, пассивный отдых. Вот. Кто меня знает, вот это Ваша формула счастья? формула счастья. Быть нужным. Ваш любимый герой в истории? Ну, герой в истории. Нас учили на ярких личностях. И поэтому личности Петра, Сталина, то, что было заложено, в принципе, в системе образования авторитарной, они, в принципе, они играют свою роль и создают ложные вот такие у нас ощущения, что вот не власть находится под влиянием идеологии, Кратко, а Владимир создает Александрович. идеологию. Вот Петр Великий, Сталин. Да, в принципе, это яркие личности. Ваше любимое изречение? Ну, прошлое меняется к лучшему быстрее, чем настоящее. Это были размышления о городе и о себе Владимира Александровича Дубовцева. Удачи вам!